Всем здравствуйте, меня зовут Владимир. Сейчас я вашему вниманию хочу представить барбекю комплекс, который выполнен на современный лад. Здесь много присутствует металла. Это позволяет нам сделать максимально компактные размеры и добиться также хороших показателей приготовки, удобства, функциональности и так далее. Вот в этой части у нас есть барбекю, которое готовится стандартным образом на шампурах, на решетке гриль, и также есть у нас подставка под казан. Дальше вот в этой части у нас находится мини-русская печь. Выполнена она с помощью шамота внутри на несъемной опалубке. Эта опалубка впоследствии сгорит при первой протопке, и далее печкой можно будет пользоваться обычным способом. Вот эта дверка тоже нашего собственного производства. Выполнена полностью из нержавейки, и внутри заложен утеплитель, чтобы не обжигать руки.